Я, Заиский Андрей Иванович, обращаюсь ко всем неравнодушным людям и хочу рассказать о своей проблеме, которая ставит под сомнение всю мою дальнейшую жизнь. Два года назад, 8 апреля 2014 года, я попал в страшное ДТП со смертельным исходом. Я ехал на автомобиле ВАЗ-2121 Нива по трассе Ульяновка-Николаев. И на повороте возле города Южноукраинска в меня врезалась фура Дав, которая на большой скорости выехала на мою полосу движения, чтобы войти в поворот. В этом ДТП погибла моя знакомая и пассажирка Ирина, а я сам получил тяжелые травмы, несовместимые с жизнью. Я находился в коме почти месяц, и даже после множества операций я остался инвалидом первой группы. Но на этом все мои беды не закончились. Спустя полгода оказалось, что в этом ДТП, которое возникло по вине водителя фуры ДАВ, обвиняют меня, хотя на самом деле следователь, который проводил осмотр места ДТП и зарисовал неверную схему, в которой зарисованы совсем не те обстоятельства ДТП. Зарисованный автомобиль ДАВ и его тормозной путь Идет параллельно с разделительной полосой. А на самом деле он съехал с моей полосы движения и стоял совсем не так, как на схеме. Дорисованы следы юза, которые там вообще не было и не соответствуют моему автомобилю. Все размеры не верны. Зарисовка места ДТП сделана так, что видно только место, где расположены автомобили. Не указан поворот где меня сбили. И не указано первоначальное торможение автомобиля DAV. На моей полосе движения, которое видно на фото. Этого тормозного следа нет на самой схеме. Все экспертизы, которые проводились в дальнейшем, опирались только на неверную схему ДТП и лживые показания водителя DAV. У меня не брались ни показания, и со мной не проводились воспроизведения, так как делали с водителем Дав дважды, потому что скрывали все обстоятельства. Поэтому экспертиза сделала абсолютно ложные выводы о тех обстоятельствах, которые произошли на самом деле. Но и это еще не все. На суде, в котором меня судит головующий судья Падалка Владимир Алексеевич, в Южноукраинском городском суде, где не придерживаются законов, не был заинтересован, чтобы докопаться до истины. Все внимание судьи в этом деле было приковано к решению прокуратуры о том, чтобы засудить меня инвалида первой группы. На все просьбы моего адвоката, чтобы в суде допросить других свидетелей и чтобы провели следственный эксперимент, на все это судья Падалка ответил отказом. Он не желал слушать никого, кроме прокурора, который утверждает, что одного свидетеля, того самого водителя фуры Дав и других следственных работ, которые являются экспертизой с ошибками и не по моей аварии, которая проводилась по другому автомобилю ВАЗ-2105, достаточно. И никто не хочет палец о палец ударить, чтобы провести хоть какую-то малейшую работу. Поэтому все, что я вижу, это выстроенную схему для того, чтобы просто брать деньги с тех, кто виновен. И трамбовать всеми силами тех, кто наиболее беззащитен. И поэтому мне закрывает рот. Я не единственный, кто страдает от такого беззакония. И в Южноукраинске, и вообще в Украине. И поэтому я прошу всех, чтобы те, кто столкнется с такой же системой, не молчали, не прятали головы в песок и не искали, как пойти на поводу у системы. Потому что первый мой адвокат, который у меня был, предлагала мне только одно – взять всю вину на себя. Хотя говорила моим близким, что следствие нарушило все законы Украины и скрывало все улики, вплоть до ремонта автомобиля Дав. И видно, что я не виновен. Но даже под давлением судьи и нецензурных слов от судьи в мою сторону, унижение меня судьей и доведение меня до ухудшения моего здоровья, потери сознания на суде, грубых нарушениях закона судьей, я все равно уже с другим адвокатом пытаюсь добиться справедливости. Я также попросил помощи в южноукраинского телевидения, чтобы они осветили суд надо мной, потому что те люди, которые меня судят, хотят, чтобы все прошло по их правилам, без придержания закона, при их шаблонам, и чтобы все умалчивалось про фальсификацию документов, которые была сделана и по которой меня судят, я обращался во все инстанции Украины и просил у всех помощи. И в Министерство юстиции, Генеральная прокуратура Украины, Кабинет министров Украины, Уполномоченный Верховной Рады Украины, Верховный Совет Украины, Министерство внутренних дел Украины. Верховная квалификационная комиссия судей и администрации президента. Но, как всегда, никому нет дела для простых людей. И приходится надеяться только лишь на себя и на адвоката, который пытается доказать мою невиновность. Не молчите, люди. Только так мы сможем одолеть эту конченную систему, которую они создали только лишь для себя.